Пришло 85 часов года. Я буду сейчас делать сок из морковки и яблок. И потом я буду его пить. Так, ну что, все, 85 часов пока. Это мой первый прием пищи сок. Чувствую сейчас себя опять не бодро, поэтому решила, что голодать дальше точно не буду. Это восхитительно. Это просто божественно. Даже передать не могу, насколько это вкусно. Ничто не прервет мою еду. Ну и что, ну ничего страшного, окошко ест. Все, ребят, я пошла умываться и делать йогу. Я счастлива, что я это сделала. Потом поделюсь своими ощущениями полностью. Я мощь, я сила, я не знаю, мои руки-базуки.